Всех приветствую на своем канале. Покажу вам, наконец-то, я дождалась полного распуска. Это осенний ветер, я так предполагаю. Смотрите, какой он потрясающий. И я его ждала, наверное, года 2. Сначала у меня был в реанимации, наращивал корни, очень долго сидел без движения. Думала, что не выживет. А тут, смотрите, вот что. Чудо чудесное. Конечно, нет гарантии, что он не откинется снова. Но, по крайней мере, я увидела, как он может цвести.